بيغرد просьба يقدر شرسمة требования وفنادق شكينا حرب بربي أجبات شو أنا بس أنا напряжение ميز شو جياخ شو مو برجو قرجاخ شباش عديت وجدي دال از غنوخ داده شان شيء أصله بحاوتي سون بدر شان سي أصله شان كأن مش أش بالله مش قرجع أش بالله حرب حبال بتينا ذاك از دولار شواغ خالمدي شو تان أدل نقص غنوخ داده شان يا شان شو بدر شان سي ورا نقص داده شان لا إلي لغة تقبلش بيتي. В прошлом году в различных населенных пунктах республики проведено 75 сходов граждан, из них 15 с участием Юнусбека Евкурова. Такие цифры привел руководитель администрации главы Ингушетии Башир Хашагульгов в ходе совещания в правительстве. Там были подведены итоги деятельности администрации за прошедший год. Подробности у нашего корреспондента. В ходе своего выступления руководитель администрации Республики Ингушетия Башир Хашагульгов отметил значительный объем выполненной работы в сфере внутренней политики, местного самоуправления, работы с молодежью, духовно-нравственного воспитания, взаимодействия с общественными организациями и иными институтами гражданского общества. Реализованы мероприятия, направленные на развитие института местного самоуправления на территории республики, в том числе стимулирование гражданской активности населения региона. Положительным опытом стало проведение выездных президиумов правительства республики, муниципального образования субъекта, сходов граждан с участием главы республики, а также регулярных встреч с молодежью. Данное мероприятие позволяет главе республики непосредственно на территории ознакомиться с динамикой развития муниципального образования и узнать мнение населения по актуальным вопросам социально-экономического развития региона в целом. Разработаны критерии оценки деятельности главы муниципального образования по 3 основным направлениям. Достигнутый уровень показателей социально-экономического развития в веренной территории, динамика их значения и, что наиболее важно, оценка населением деятельности органов местного самоуправления. Проведенная работа позволила одновременно актуализировать региональную базу данных глав депутатов муниципального образования всех уровней, что в дальнейшем позволит значительно упростить процесс отбора кандидатов на должности глав муниципального образования. В прошедшем году администрация главы была подготовлена и внедрена новая уникальная практика по оказанию методической и консультативной помощи вновь избранным главам муниципального образования с привлечением представителей федеральных органов государственной власти, органов государственной власти республики, муниципального образования, так называемый план ввода в должность. Данная работа проводится при тесном взаимодействии с правительством республики. В докладе прозвучала оценка результатов деятельности контрольного, протокольного, организационного и других отделов администрации. Башир Хашагульгов выделил значительный функционал помощников советников и советников главы республики, осуществляющих полноценное взаимодействие с министерствами и ведомствами региона. В 2016 году на контроле находилось более 8000 поручений. По вопросу фактического исполнения поручений главы республики проведено 68 контрольно-проверочных мероприятий. К примеру, анализ входа реализации Минсельхозом Ингушетии программы «Устойчивое развитие сельской территории» на 2014-2017 годы на период 2020 года. Проверка входа строительства многоквартирного дома по программе переселения граждан из аварийного жилищного фонда. По поставке продуктов питания в социальные учреждения республики. Проведен сравнительный анализ состояния объектов с момента прежней проверки. Мониторинг цен на продукты питания, поставляемые в детские сады республики, и другие очень важные мероприятия, они практически все докладывались на еженедельных расширенных совещаниях с участием главы республики. В результате проводимой контрольной работы, а также включение в повестку еженедельного расширенного совещания председателя главы, значительно уменьшилась доля поручений, исполненных с нарушением срока исполнения, а также не исполненных ненадлежащим образом. Здесь же руководитель доложил главе субъекта о приоритетных задачах, стоящих перед администрацией в 2017 году. В частности, это повышение эффективности деятельности исполнительных органов власти всех уровней в соответствии с поручениями главы республики, улучшение исполнительной дисциплины. По итогам представленного доклада глава республики дал руководству администрации главы ряд поручений по поддержке социальной